ноги бедра и ребра 11месячную софийку которую едва удалось спасти выхаживают днепровские медики в полиции уже выяснили малышку покалечила ее мать которая за 10 дней к ребенку ни разу не приехала где она и что будет с крохой разузнала наталья гусок 11-месячная Софийка в больнице вторую неделю. Из реанимации в отделение травматологии ее перевели на днях. Состояние ребенка было критическим, говорят медики. Переломы обеих бедер, перелом костей левой голени, переломаны ребра, 4 ребра справа и 3 ребра слева переломные. Ну, были ушибы, ссадины, туловище. Пока девочку выхаживали, она стала всеобщей любимицей в травматологии. В почти, почти все родители к ней подходят, что-то приносят. И сотрудники тоже, и заведующие, и старшая, и врач. А вот мама девочки не пришла к ней ни разу. Из родных Софику не навестил вообще никто. Даже не звонили, говорят, в больнице. Сестра-хозяйка упаковку памперсов принесла. лечащий тоже принесла пакет с едой. То, что ну, для маленького ребенка. Кремы. Все это старшая обеспечила. Полиции предварительно установили. Многочисленные переломы малышка получила дома. Пока что это квалифицируют как несчастный случай. Сделалось ему за все. Задала ей властно маты під час падения на дитинку. В момент, когда это сталося, у жінки стався приступ эпилепсии. Сегодня нашли дом, в котором живет Софика с матерью Анастасией. Но ее не застали брат Анастасии Максим. Софикин дядя утверждает, сестру не видел уже несколько дней. Думал, отправилась к дочери в больницу. Именно Максим вызвал скорую, когда понял, что маленькая племянница плохо. Ей дали деньги, и чтобы она поехала туда до ребенка. Она ни туда не доехала, что сегодня приехала и милиция, и сюда не приехала, потому что он ей не нужен. Она гулящая. Софийка – четвертый ребенок 29-летней Анастасии, рассказывает брат. Трех ее детей воспитывают отцы. А вот Софийку растит одна. Двое малышей живут в Крыму, один в Днепропетровской области. Служба по делам детей на одинокую мать обратила внимание год назад. Тогда и как переселенки помогли оформить все документы и выплаты. Среди социальным социальных пребывала с квитня по... Сдается, пожелтый месяц информация еще и что это якась яка так сказать, что мамы ухиляются, ведь выконания, то есть информации у меня не было. Теперь мать девочки разыскивают и соцработники, и полиция, говорят, если та не появится в ближайшее время, лишат ее родительских прав. А пока о маленькой Софии заботятся медики, в больнице она пробудет еще как минимум месяц, затем ей предстоит длительная реабилитация. Из Днепропетровской области Наталья Гусок, Владимир Штенгелов. всего. Сегодня канал Украина.